Ты не сушишь волосы феном и даешь им высохнуть естественным путем, тем самым проявляя заботу о своих волосах. Что если я тебе скажу, что таким образом ты делаешь только хуже? Риск травматизации волос при естественной сушке гораздо выше, чем при сушке феном. А при длительном нахождении волос в мокром состоянии они разбухают и становятся очень уязвимыми к повреждениям. А если ты еще прикрыла это надолго махровым полотенчиком, ты создала парниковый эффект, где прекрасная среда для размножения бактерий.